Он вдруг понимает, что должно быть умер во сне и попал в другой мир. Он честно признается Лоту, что ничего не помнит о себе и своем прошлом, и она приносит ему зеркало. Он смотрит в зеркало и видит, что теперь он в другом теле, в теле мальчика по имени Фарма, и у него на руке есть знак в виде молнии. Лот говорит ему, что этот знак – символ бога медицины, но Фарма понятия не имеет, о чем она говорит, и игнорирует ее. Она объясняет, что их семья была королевскими фармацевтами на протяжении многих поколений и была почти так же важна, как король. Прежде чем отвести его в зал и показать фотографии его родителей. Она также рассказывает, что его семья невероятно искусна в магии, и это впечатляет Фарму, и он спрашивает, может ли он тоже заниматься магией. Это приводит ее в ужас, и она спрашивает его, помнит ли он хоть что-нибудь о магии. Он качает головой, и она говорит, что главная черта аристократа – это способность творить магию, а без нее люди будут считать его простолюдином. Она объясняет, что раньше он был магом воды и очень хорошо владел этим искусством, и просит его попробовать вспомнить, как творить магию. Он возвращается в свою комнату и садится на кровать, размышляя, с чего начать. Но потом вспоминает химический состав воды и, подумав о молекулярной структуре, вдруг чувствует, как что-то движется, и у него из рук начинает литься вода. Он быстро подбегает к окну и, пытаясь остановить поток, выплескивает много воды в сад. Наконец ему удается остановить поток, и он очень устает к концу этого процесса. Лот, который был в саду, радуется, что он вспомнил, как пользоваться магией, и спешит наверх. К тому времени он пытается представить себе различные молекулярные соединения и обнаруживает, что может создавать сложные вещества, если знает их молекулярную структуру. Она поднимается наверх и спрашивает Кена, не забыл ли он все свои медицинские знания, и ведет его в библиотеку. Библиотека была огромной, с огромной коллекцией книг, и она говорит ему, что он прочитал их все, помня каждое слово. Он берет книгу и, хотя никогда раньше ее не видел, понимает, что все в ней уже есть в его голове, потому что некоторые воспоминания мальчика все еще с ним. После этого он идет на ужин, где его семья беспокоится о его самочувствии. За столом сидит серьезный мужчина, который оказывается его отцом. Папа рад, что ему лучше, но начинает задавать ему медицинские вопросы, чтобы проверить, в порядке ли его память. Мама пытается успокоить отца, но Фарма отвечает ей, что все в порядке, и отвечает правильно. Кажется, отец доволен его ответами и говорит, что с завтрашнего дня он снова начнет заниматься магией, и Фарма сразу соглашается. На следующий день он спускается вниз и встречает свою учительницу по имени Эллен. Она с подозрением смотрит на него и говорит, что он не похож на того фермера, которого она знала. Она знает, что у него проблемы с памятью, и говорит, что теперь она его учитель и наставник. Потом она спрашивает, помнит ли он магию, и он отвечает, что не помнит. Она говорит, что сегодня у них будет повторение пройденного, и объясняет ему, что есть несколько элементов, включая огонь, воду, воздух и землю. И с их помощью можно творить много нового. Она ведет его к реке и спрашивает Сина, взял ли он свою волшебную палочку. Он спрашивает, не про ту ли, что у него в штанах, но она говорит, что ей не нравятся палочки ниже среднего, потому что она любит большие. Он достает огромную палочку и вдруг вспоминает, что видел такую же в своей комнате на стене, но подумал, что это просто украшение. Она вздыхает и достает свою собственную палочку, которая довольно большая, и я думаю, что она из Таиланда, но не будем ничего предполагать. Она протягивает ему свою огромную палочку и говорит, что он должен использовать ее, чтобы сотворить простейшее заклинание с фонтаном. Он кажется смущен и говорит, что не помнит, как это делается. Тогда она забирает у него палочку и идет к берегу, говоря, что сейчас покажет. Она просто подходит к берегу и создает фонтан с помощью своей палочки, чем очень впечатляет его. Он будет очень впечатлен, когда я ночью сотворю несколько фонтанов без воды. Затем она подходит к нему и протягивает ему палочку, говоря, что он должен повторить, даже не объясняя, как она это сделала. В любом случае, Фарма крутой парень, и он подходит к берегу, в итоге создавая фонтан, который может соперничать с моими ночными фонтанами. И это шокирует ее до глубины души, и она падает. Она подбегает к нему, чтобы проверить, все ли с ним в порядке, и говорит, что у каждого человека есть определенное количество маны, которое он может использовать. И она боится, что он использовал всю свою ману. Она бежит обратно, достает из сумки маленькую палочку и говорит ему крепко ее сжать. Кажется, он очень опытен в обращении с палочками, и оказывается, что это был какой-то измеритель маны, и палочка ломается, что ее очень шокирует. Она говорит ему, что такого никогда раньше не случалось в их мире, и поднимает его рукав, чтобы посмотреть на татуировку, которую Бог сделал ему на руке. И снова удивляется, увидев, что она светится. Фермер отмахивается от этого, но она говорит ему, что это не просто случайная отметина.
это знак банды бога медицины. Она говорит ему, что он никогда не должен хвастаться перед кем-то, даже перед своим отцом, и в итоге они прекращают занятия на сегодня. На обратном пути они садятся на скамейку, и пока они болтают, он понимает, что может видеть, есть ли у кого-то проблемы со здоровьем, если сосредоточиться. Он замечает, что палец Эллен посинел, когда он сосредоточился, и она говорит, что он прав, потому что она поранила его сегодня утром. Но это пугает ее еще больше, и она отшатывается, говоря, что это дар бога медицины, и просит его не убивать ее, прежде чем убежать в кусты. Что за безумная мысль? На следующий день он просыпается, и отец зовет его, чтобы сообщить, что у Эллен высокая температура, и она больше не будет его учить, что очень странно. Он также дает ему кучу лекарств и короткую записку с просьбой передать их ей и передать привет. Он идет в особняк Эллен, который тоже невероятно большой, и ждет в комнате, вспоминая, как она испугалась вчера. Внезапно открывается главная дверь зала, и появляется Эллен в полном боевом облачении, выглядящая очень испуганной. Она просит его не убивать ее и стоит у двери, пока он пытается ее успокоить, и показывает, что у него даже нет волшебной палочки, что немного ее успокаивает. Она снимает маску, но все еще насторожена и спрашивает, зачем он пришел, а он объясняет, что отец послал его принести ей лекарство. Она заходит внутрь, но снова начинает волноваться, думая, что аптекари могли подмешать яд в лекарство. Он уверяет ее, что ничего подобного не делал. Затем он протягивает ей лекарство, которое сам создал, используя современные научные знания, и мазь, которую тоже нужно нанести. Это ее тоже беспокоит. Но он уверяет ее, что не собирается причинять ей вред и хочет, чтобы она стала его учителем. Она говорит, что ему даже не нужно учиться, потому что он сам реинкарнация бога медицины. Но он настаивает, что хочет, чтобы она стала его учителем. Она кланяется и говорит, что если такова воля бога, то она подчинится. Он честно признается, что ничего не знает о магии в этом мире и не считает себя богом. Он просит ее помочь, потому что в библиотеке нет никаких материалов о магии. Там только книги по медицине. Он говорит, что хочет научиться использовать и контролировать свои новые магические способности, и она соглашается учить его. Перед уходом он протягивает ей букет цветов и говорит, что если она не станет его учителем, то он заберет цветы обратно. На следующий день, гуляя по саду, он встречает Эллен, которая снова в доспехах, но выглядит более расслабленной. Она говорит ему, что его магия слишком сильна, и ей нужно быть осторожной, пока она не убедится, что он может с ней справиться. Она благодарит его за лекарства и говорит, что даже лекарства его отца никогда не действовали так быстро. Его лекарство похоже на чудо. Она также говорит, что решила обучать его, и объясняет, что они отправятся на заброшенный остров, потому что если что-то пойдет не так, это никому не навредит. На острове они проводят весь день, тренируясь, изучая новые заклинания и смешивая разные элементы. Она говорит, что он учится на удивление быстро и скоро освоит эти заклинания, прежде чем вернуться на материк. После этого он сидит на лестнице, как настоящий извращенец, и наблюдает за слугами, делая записи. Он продолжает использовать свой магический глаз, записывая все болезни слуг и то, что эта способность может и не может делать. Наконец, осмотрев всех слуг, он замечает, что у Лот тоже проблемы с кожей на руках, появляются струпья. Он идет в свою комнату и создает лекарства для рук Лот, используя свои современные знания в медицине. Он создает целый ряд современных препаратов, чтобы сделать отличное современное лекарство. Затем он дает его Лот, говоря, что это лекарство должно вылечить ее руки. Она очень рада и спрашивает, может ли она поделиться им с другими слугами. Он говорит, что не стоит беспокоиться, потому что он создал разные лекарства, изучив симптомы людей. Он идет с ней, чтобы раздать лекарства слугам, и все они очень рады. Лот объясняет, что никто из них никогда раньше не получал лекарства от дворянина, потому что между дворянами и крестьянами большая пропасть. Дворяне часто не обращают внимания на крестьян, а если и обращают, то плата за лечение слишком высока. Эта мысль расстраивает его, и он решает сделать лекарства доступными для простых людей. На следующий день утром его отец зовет его, и он идет в столовую, где родители выглядят очень мрачными. Они объясняют, что его сестра заболела ветрянкой, и в течение 3 недель никто не может заходить в ее комнату. Некоторые слуги – исключение, так как 4 года назад Фарма болел ветрянкой. Поняв ситуацию, он возвращается в свою комнату. Он начинает думать о химическом составе лекарств, которые ему нужно приготовить. Он не уверен, что сможет создать такое сложное лекарство, но после бесчисленных попыток ему это удается. Он пробирается в комнату сестры, хотя ему и не положено там находиться. Блан удивлена, как быстро она выздоровела. На следующий день он заходит к сестре, пока отец осматривает ее, впечатленный быстрым выздоровлением. Вечером он работает над созданием простого микроскопа. Отец зовет его и говорит, что его вызывают в королевскую столицу.
Он выглядит очень обеспокоенным и кашляет, пытаясь это скрыть. Фарма подозревает, что у его отца тоже проблемы с легкими, но надеется, что у него достаточно медицинских знаний, чтобы справиться с этим самостоятельно. Отец говорит ему, что его вызвали во дворец по приказу королевы, и он пока не может рассказать ему подробности, но хочет, чтобы он был там в качестве помощника, чтобы научиться решать подобные проблемы и узнать больше о других дворянах. Они оба садятся в карету и через некоторое время приезжают в королевскую столицу, которая, кажется, кишит людьми. Они направляются прямо во дворец, где встречают парня с длинными волосами, который приветствует их и ведет в огромный зал, полный людей, которые выглядят обеспокоенными. Отец спрашивает, в каком состоянии сейчас королева, на что парень с длинными волосами отвечает, что ее состояние не поддается лечению. Они подходят к кровати королевы и кланяются, после чего королева открывает глаза, и видно, что одна ее нога уже в гробу. Отец подходит к королеве и проверяет ее пульс, затем просит фармацевта принести его сумку, после чего берет у королевы кровь на анализ и проводит какие-то магические исследования. Затем они подходят к окну и смотрят на гороскоп королевы, чтобы понять, выживет она или умрет. Вау, какой удивительный доктор. Они смотрят на звезды, качают головами, понимая, что звезды не сошлись, и обсуждают, что королеву никак не спасти и что она умрет завтра. Отец снова подходит к королеве и просит принести какое-то лекарство из его сумки, и фермер понимает, что он хочет, чтобы королева приняла наркотик, чтобы она могла быть счастлива в последний раз перед смертью. Королева прямо спрашивает, будет ли она жить, и он отвечает, что лекарство очень сильное и должно помочь, и дает королеве затянуться из древнего бонга. Фармер оборачивается, услышав, как придворные обсуждают, как будут проходить похороны, и понимает, что это просто большой ритуал для эвтаназии. И его отец просто пытается облегчить королеве путь к смерти. Фармеру становится не по себе, и он решает, что должен что-то сделать, и использует свою способность, чтобы узнать, что именно беспокоит королеву. И выясняет, что у нее проблемы с легкими, возможно, это рак или туберкулез. После тщательного изучения симптомов он понимает, что это СПИД, и в то время эта болезнь была неизлечима, но с помощью медицины будущего он сможет ее вылечить. Внезапно дверь открывается, и в комнату вбегает маленький мальчик и, плача, подходит к королеве, говоря, что не хочет, чтобы она умирала, и просит ее никогда его не бросать. Она выглядит очень грустной, и тогда фармер решает, что не может позволить ей умереть. Он подходит к ней и, поклонившись, просит разрешения вылечить ее новым лекарством, которое он изобрел. Все придворные тут же ахают, а его отец подходит к нему и спрашивает, что за чушь он несет. Фармер настаивает, что может вылечить королеву, и отец ругает его за то, что он не понимает, с чем имеет дело. Но королева останавливает его, говоря, что позволит фармеру попробовать, потому что он единственный, кто не пытается ее одурманить. Он благодарит ее и выбегает из зала суда, закрывается в комнате и заклинивает дверь своей ледяной магией. Он начинает доставать свои вещи из сумки, когда приходит его отец, и начинает барабанить в дверь, приказывая ему открыть ее сию же минуту, но он пытается, чтобы сконцентрироваться. Он начинает думать о соединении, которое ему понадобится для создания лекарства. Это было бы очень сложно, поэтому он рисует химическую природу соединения, прежде чем представить его и синтезировать. Однако, прежде чем он успевает это сделать, его отец врывается в дверь с помощью своей собственной магии и говорит ему прекратить эту глупость. Он говорит фармацевтической компании, что болезнь неизлечима, и он просто собирается создать еще больше проблем и боли королеве. Фармацевтическая компания отвечает, что болезнь неизлечима и что его отец просто тупой, так как он верит в астрологию, как и любая другая тупая девочка, которую я знаю. Затем он разворачивается и начинает синтезировать свое лекарство, но его отец обижается на его неприязнь к астрологии, как и к любому другому глупая девчонка. И говорит ему, что это тоже настоящая наука, прежде чем запустить в него ледяной струей. Фарма оборачивается, и к этому времени его отец уже поднимает волшебную палочку, как и я каждое утро, и просит его ответить, о каком чудодейственном лекарстве он говорит, не зная, что лекарство это просто яд. Фарма говорит своему папе, чтобы он убрал свою волшебную палочку, но, как и мой жуткий дядя, он отказывается и снова запускает в него ледяными разрядами. Фара оборачивается и быстро создает магический барьер, чтобы отразить атаку, что шокирует его отца, который спрашивает, кто он такой. Ведь его сын не умеет пользоваться магией без волшебной палочки и заклинаний. Фара не знает, как объяснить отцу, что он попал в другой мир, но отец находит его дневник, в котором полно записей о Химтре. Он спрашивает, откуда Фара знает все это, и тот отвечает, что когда он был в коме, ему приснился сон, и он вдруг понял все о медицине и Камасутре. Отец спрашивает, не было ли это откровением от бога медицины, но Фара честно отвечает, что понятия не имеет.
Отец говорит, что если это действительно было откровение от самого Бога, то он ничего не может поделать. Он убирает волшебную палочку в ножны, в отличие от моего жуткого дяди. Фара тоже проявляет уважение и убирает стену, что снова шокирует отца, ведь он думал, что стихия Фары – вода. Он снова начинает готовить лекарства и, закончив, надевает маску и идет в зал суда. Он подходит к королеве и говорит, что лекарство готово, что болезнь, от которой она страдает, называется СПИД. И это из-за того, что королева – странное животное, и лечение будет долгим, потому что ей придется принимать лекарства каждый день в течение полугода. Но прежде чем дать ей лекарство, он подходит к ней и показывает бактерии в ее крови под большим микроскопом и объясняет ей, что это такое. Затем он выпивает один из бокалов, чтобы показать, что он не пытается ее отравить, и королева сама выпивает второй бокал. Все дворяне собираются вокруг, чтобы посмотреть в микроскоп, и поражаются тому, что видят, спрашивая, что это за магия. Затем он возвращается в свой особняк и дает отцу бутылку спиртного и немного наркотика, чтобы тот повеселился с Камасутрой. Прошло уже 3 месяца с тех пор, как они лечили королеву этого королевства. И его отец придумал обычай сравнивать их записи о Камасутре каждое утро и решать, хотят ли они попробовать что-то новое. Он удивляется тому, что Фарм знает так много разных поз, и может воспринимать это только как благословение богов. Его отец также говорит ему, что недавно к нему приходили люди из медицинского колледжа, которые хотели, чтобы он рассказал им, как создавать эти лекарства, но Фарм сразу же отказался, сказав, что только он может создавать синий метамфетамин. Его отец говорит ему, что ему не о чем беспокоиться, потому что он сказал людям из медицинского колледжа, что они никогда не смогут создать эти лекарства. И он хочет монополизировать рынок, продавая их и будучи единственным производителем. Фарма смотрит на своего отца и говорит ему, что на самом деле он хочет обнародовать рецепт этого лекарства, чтобы его можно было купить в любой аптеке. Но проблема в том, что он использует свои особые способности для создания этих лекарств. Отец становится серьезным и говорит ему, что теперь он в глазах многих людей не только из фармацевтической отрасли, но и из секс-индустрии, которые ненавидят королеву. И ему нужно быть очень осторожным. Он говорит, что подозревает, что кто-то намеренно распространил СПИД во дворце, то есть королева переспала с врагом, что очень гаремно. Фарма, однако, говорит ему, что вначале СПИД никак не проявляется, и тот, кто заразил королеву, скорее всего, не знает об этом. Отец удивляется и спрашивает, не читал ли Фарма лекцию о СПИДе, но Фарма отвечает, что он использует знания из Камасутры на практике, в отличие от своего неудачника отца, и добавляет, что он собирается похлопать королеву по щекам и вернется позже. Он приходит во дворец и, ожидая у дверей покоев королевы, встречает молодого парня, который был свидетелем неудачного аборта королевы. И тот спрашивает, чего Фарма хочет от королевы. Фарма кажется в замешательстве, но парень говорит, что вылечил королеву, и она, конечно, должна его вознаградить. Фарма говорит, что он ничего не хочет. Если бы они говорили о его страсти, то он бы хотел только одного – открыть аптеку и продавать столько наркотиков, сколько ему нужно. Дверь открывается, и он заходит в комнату, чтобы сделать обычный осмотр королевы. Он записывает все новые симптомы и меняет дозировку, прежде чем сказать, что, кажется, она идет на поправку и через пару месяцев будет в полном порядке. Королева смеется и говорит, что ей не терпится снова заняться сексом. Но Фарма останавливает ее, говоря, что ей нужно воздержаться хотя бы пару месяцев, иначе болезнь может вернуться на последней стадии. Королева кажется удивлена этой новостью, но обещает, что будет стараться сдерживаться. Королева начинает рассказывать, что с тех пор, как она заболела СПИДом, ее социальный статус сильно упал, и никто больше ее не уважает. Фарма говорит, что это то, что получаешь, когда ведешь себя легкомысленно, но потом утешает ее, говоря, что бы ни говорили другие, она всегда будет нужна своему сыну, который всегда будет ее уважать. Это самая большая ложь, которую я когда-либо слышал. Он также говорит, что многие симы ее обожают и будут поклоняться ей до самой ее смерти. Это радует королеву, и она отпускает Фарма, чтобы он мог спокойно заняться своими делами. На следующий день его и его отца вызывают в королевский дворец, и они оба выглядят шикарно. Они входят во дворец и видят огромную толпу знати, а королева сидит на троне. Она вызывает отца Фармы и начинает нести какую-то чушь, благодарит его за помощь в трудную минуту, а потом кричит из толпы, которая, кажется, очень удивлена. Он робко подходит к королеве, она кладет свой посох ему на плечи и хвалит его за отличную службу и спасение ее жизни, а затем вручает ему значок.
и делает его королевским аптекарем, как и его отца. Затем она говорит ему, что дает ему разрешение открыть аптеку в королевском городе, где он захочет и когда захочет, на земле, которую он выберет, и радует его этой новостью. На следующий день к нему домой приходит толпа людей, просящих аудиенции, и когда он встречается с ними, они объясняют, что они королевские плотники, строители и каменщики, которых королева лично назначила, чтобы они построили аптеку как можно быстрее и красивее. Фарма отвечает, что у него нет особых пожеланий насчет того, где и когда он хочет открыть аптеку, и ему нужно время, чтобы решить. Но рабочие объясняют, что они не могут этого допустить, потому что, если они вернутся во дворец без аптеки, королева прикажет отрубить им головы. Прежде чем он успевает что-то сказать, в комнату входит Эллен и говорит, что ее отец приказал ей помочь ему в строительстве аптеки. Фарма говорит, что хочет пройтись по другим аптекам, чтобы понять, что ему нужно, но работники сразу же отвечают, что это невозможно, потому что королева в буквальном смысле сделает так, что вся его семья больше никогда не увидит солнца. Подумав немного, Фарма наконец решает, что ему нужно, берет карандаш и лист бумаги и начинает рисовать идеальную аптеку своей мечты. Через некоторое время строительство идет полным ходом, и подрядчик спрашивает, как он хочет назвать свою аптеку. Фарма думает и решает назвать ее «Аптека параллельного мира». Он подходит к Эллен и спрашивает, не будет ли это слишком пафосно, ведь он хочет, чтобы все было тихо и без лишней прессы. Но она отвечает, что сын аристократа, открывающий аптеку, это сенсация, и пресса обязательно заинтересуется, хочет он этого или нет. Но прежде чем они успевают что-то сказать, к ним подходит жирный и говорит, что слышал об этом, и смотрит на их магазин. Он смотрит на Фарму и просит позвать владельца магазина, а Фарма отвечает, что он владелец, и каждый вечер приходит к маме. Жирный говорит, что он из гильдии аптекарей, и спрашивает, не хочет ли Фарма продавать леденцы для детей или карамель, потому что он еще слишком молод для чего-то другого. Фермер отвечает, что маме толстяка очень нравятся его леденцы, и она его единственная покупательница. Для остальных он собирается продавать настоящие лекарства. Он спрашивает толстяка, нужно ли ему регистрироваться в гильдии, чтобы открыть магазин, но толстяк отвечает, что их гильдия не принимает дворян, но если он будет умолять его, то, возможно, он позволит ему присоединиться. Фармацевт отказывается, говоря, что хочет работать самостоятельно и считает, что сможет продавать лекарства лучше, чем вся гильдия толстяка, и по более низким ценам. Это злит толстяка, который говорит, что это невозможно. Но Эллен останавливает его, говоря, чтобы он не лез, иначе она сойдет с ума и сделает из него жаркое, что пугает толстяка, и он просто убегает. Фармацевт заходит в свой магазин и проверяет инструменты, которые у него есть, и говорит Эллен, что им нужен кто-то, кто будет вести бухгалтерию и заниматься деньгами. Лот предлагает себя, потому что она умеет читать, писать и любит математику. Вот это да, какое чудовище. Но фармацевт не хочет давать ей шанс, потому что он женоненавистник, и говорит, что сделает ее своей помощницей. Потому что, очевидно, девушка не может разбираться в таких вещах, как деньги, это не для нее. Простодушный Лот быстро соглашается и уходит. Затем он снова поворачивается к Эллен и говорит, что им нужно найти кого-то надежного, кто будет вести их бухгалтерию идеально. В тот вечер он возвращается домой и видит, что все слуги, его сестра и многие другие плачут в холле. Он заходит и спрашивает, в чем дело, и человек по имени Седрик отвечает, что благодарит его за щедрость все эти годы, и что с сегодняшнего дня он уходит с должности главного бухгалтера на ферме и, возможно, будет жить спокойно где-нибудь в деревне. Вот почему все так расстроены. Он говорит, что у него очень болят колени, и, учитывая это, отец Фарма решил его уволить. Фарма спрашивает, хотел бы он работать, если бы у него не болели колени, и Седрик кивает, говоря, что ему нравится вести бухгалтерию. Услышав это, Фарма убегает и заходит в кабинет отца, чтобы попросить разрешения нанять Седрика бухгалтером в свою аптеку. Отец говорит, что уволил Седрика, чтобы Фарма мог его нанять, и приказывает слуге принести огромный сундук, который он дарит Фароме в честь открытия аптеки. Фарма открывает сундук и видит, что он полон золотых монет. «Я ненавижу этих детей из богатых семей». Он говорит Фароме, чтобы тот бережно распоряжался деньгами и сделал так, чтобы его аптека процветала. Что, честно говоря, не так уж и сложно, когда у тебя есть неограниченные средства. Прошел месяц с тех пор, как открылась аптека, но, как ни странно, за пару недель у него редко бывает больше одного покупателя, и бизнес идет плохо. Из-за чего Фарма теряет уверенность в себе. Но Элен успокаивает его, говоря, что это неизбежно, ведь простолюдины обычно обращаются к аптекам
аптекарям и медикам, которые тоже из простонародья, и что они так делали всегда. А дворяне и аристократы просто вызывают аптекаря на дом, чтобы тот вылечил их от любой болезни. Он тяжело вздыхает, не понимая, почему люди не хотят хотя бы раз зайти в новую аптеку, но тут в комнату входит Лотта с кипой бумаг в руках и говорит, что обошла весь город. И провела опрос среди простых людей об их отношении к новой аптеке, и у нее наконец-то есть результаты. Она начинает перечислять проблемы, которые назвали люди, и первая из них — на двери стоит императорская печать. А это значит, что аптека подчиняется только королеве. А это обычно для очень высокопоставленных дворян. Вторая проблема — это охрана, которая выглядит устрашающе и стоит у входа в аптеку, чтобы защищать магазин, но отпугивает простолюдинов своим холодным отношением. Чего хотят эти люди? Чтобы за магазином присматривали телепузики? Следующая проблема в том, что они не знают, как вести себя в таком шикарном магазине, и это самая странная вещь, которую я слышал за последнее время. Следующая проблема в том, что они боятся неправильно себя вести перед дворянином. Еще одна проблема в том, что люди думают, что цены на лекарства будут очень высокими, хотя они дешевле, чем у конкурентов. И главная проблема в том, что они не доверяют владельцам детей, и, честно говоря, это вполне справедливо. Они решают обсудить эти проблемы позже, и, к счастью, в этот день заходит один покупатель, который оказывается старым моряком, и ему нужны таблетки от тошноты. Он получает таблетки, выпивает воды и собирается уходить, обещая вернуться. Фармацевт останавливает его и дает ему таблетки с витамином С, утверждая, что моряки очень подвержены гонорее, и эти таблетки помогут ему защититься от этой проблемы. Старик, однако, кажется удивлен и отказывается от таблеток, а потом говорит, что его ждут снаружи. Фармацевт идет за ним и видит, что старик разговаривает очень тихо с двумя другими мужчинами в костюмах, но не успевает ничего выяснить, потому что его перехватывают мама и папа, которые носят маски, которые я часто видел на одном сайте. Он ведет их в магазин и просит оставить свои фетиши дома, но папа просто велит ему заткнуться и просит показать им магазин. Фармацевт ведет их по разным этажам магазина, сначала показывая главный этаж, где он будет продавать лекарства. Второй этаж — это комната для отдыха пациентов. Там даже есть изоляторы для таких сумасшедших, как я. После этого он показывает им ванную комнату на кухне и ведет в свою личную лабораторию, где разрабатывает новые методы создания крэка. После экскурсии они садятся на диван, и он объясняет, что клиентов приходит мало. И его мать предлагает ему начать делать косметику для ухода за кожей и продавать ее дворянам и аристократам, что повысит его популярность среди знати и простых людей. Он благодарит мать за эту прекрасную идею, но тут вмешивается отец и говорит, что не стоит выпускать белую пудру. Фарма в замешательстве, но отец говорит, что заметил, что женщины, которые используют эту белую пудру, чтобы выглядеть светлее, чаще болеют, чем те, кто ее не использует. Кроме того, продолжительность жизни тоже сокращается, если пользоваться этой пудрой. Он вдруг понимает, что отец говорит о тяжелых металлах, которые раньше содержались в косметических средствах, но сейчас запрещены. Фарма обещает отцу, что будет делать более качественную продукцию, но не успевает ничего сказать, как в комнату вбегает молодой человек и спрашивает, не он ли аптекарь, потому что его хозяйка упала в обморок в карете. Фарма бежит за ним и находит в карете молодую дворянку, которая выглядит очень слабой и бледной. Он сразу же использует свой навык, чтобы понять, в чем проблема, и обнаруживает, что с ее телом все в порядке, кроме порезов на руке. Вдруг он понимает, что девушка, должно быть, проходила процедуру кровопускания, чтобы выглядеть бледнее и красивее. Он сразу же отводит ее в свою аптеку и дает лекарство от анемии. Она немного приходит в себя и рассказывает, что начала это делать, потому что ее парень бросил ее ради девушки с более светлой кожей. Какой расист! После того, как ее бросили, она пошла по пути идиотки и стала пробовать разные способы вместо того, чтобы пойти в спортзал и стать красоткой. Он говорит ей, что это очень опасно и что ей не стоит так делать, даже если это делают врачи, и просит ее прийти на следующей неделе, потому что у него будут новые косметические средства. Через неделю она возвращается, и он дает ей новый тональный крем и пудру без тяжелых металлов, которые он создал, и ей они сразу же нравятся. Реклама, которую он сделал, привлекла внимание многих покупателей, и они стали приходить в магазин за разными товарами, понимая, что цены на них низкие.
Через некоторое время девушка снова приходит с друзьями, но к этому времени вся косметика уже раскуплена, и это очень обидно. Они оба сидят в комнате, и она предлагает вложить деньги в его бизнес и открыть филиал его фирмы, который будет заниматься только косметикой. Он соглашается, потому что его бухгалтер дает ему зеленый свет. Через некоторое время открывается еще один магазин и лаборатория, где тестируют и создают косметику. У женщины даже есть несколько надежных фармацевтов-женщин, которые специализируются на косметике и работают в аптеке, увеличивая поставки этих товаров. Слух о новом средстве для макияжа дошел и до королевы, которая позвонила Фарма и спросила о его бизнесе. Фарма дал ей блеск для губ, который здесь был новинкой. Она нанесла его на губы и была очарована тем, как красиво они стали выглядеть. Но Фарма посоветовал ей быть осторожнее, потому что она не хотела снова подхватить какую-нибудь болезнь. Она сказала, что с этого момента хочет быть первой, кто будет покупать эту косметику, и попросила Фарма повысить цены на его продукцию, иначе местный бизнесмен разорится. Фарма согласился. Через некоторое время Фарма отправился с отцом в морское путешествие, чтобы встретиться с лордом по имени Адам, который когда-то вылечил королеву и получил титул лорда. Сейчас у него самый большой порт и производство лекарств во всем королевстве, что сделало его очень богатым. Во время разговора с отцом Адам упомянул, что у них проблемы с одной из компаний, которая пытается найти способ не платить налоги. Его отец спокойно посмотрел на него и сказал, что нужно попытаться решить проблему, пока она не зашла слишком далеко. Он назначил встречу с Адамом, чтобы обсудить эту проблему. Вдруг он повернулся к Фарма и сказал, что ему лучше пойти поиграть, чем вести бесполезные взрослые разговоры. Фарма понял, что ему нужно вести себя как ребенок, и начал болтать как идиот, говоря, что сначала он поплавает в море, а потом убежит. Он спустился на пляж и увидел Лота и его младшую сестру, которые строили замки из песка. Девочки обе подходят к нему и начинают просить, чтобы он разрешил им поиграть в воде, но он говорит, что они не умеют плавать, и он тоже не умеет. Но тут же подбегает Эллен и начинает умолять его разрешить ей поиграть в воде, и Лот тоже просит. Алан оказывается в очень неловком положении, а девочки продолжают упрашивать его разрешить им поиграть в воде и обещают, что будут держаться у берега. В конце концов он соглашается, чтобы они намочили ноги, но говорит, чтобы они не намокли. Он оборачивается и видит, что Эллен появилась из ниоткуда как Диглет и пьет вино, а потом говорит, что тоже хочет искупаться и даже приглашает Фарму помочь ей. Фарма вежливо отказывается, и Алан спрашивает, умеет ли она плавать, прежде чем она уходит в океан. Он садится и вспоминает, что раньше хорошо плавал, и у него всплывает воспоминание о том, как его сестра просила его разрешить ей поиграть с ним в воде, но она была слишком маленькой. И он всегда говорил ей, что сейчас она не может пойти в воду, но обещал, что возьмет ее с собой в океан, когда ей исполнится 5 лет, но этого так и не случилось. Потому что случилась трагедия, и она ушла из этого мира, не дожив до 5 лет и так и не успев насладиться прекрасными океанскими волнами. Он приходит в себя и быстро вытирает слезы, но тут же вздрагивает, услышав громкий крик. Он видит, что Блейн тонет, а Эллен кричит, зовя на помощь. Блейн не может доплыть до берега, и Фарма бросается в воду, а Эллен кричит ему, чтобы он остановился, потому что он тоже может пострадать, но Фарма не слушает и плывет к Блейну. Эллен не может справиться с сильным течением. Он плывет, но понимает, что огромная волна сбивает ее с ног, и он тоже ныряет, чтобы спасти свою сестру. И вспоминает ее настоящую сестру, обещая, что не даст Блейну пострадать. Он понимает, что не успеет доплыть до нее, и в отчаянии кричит, и вдруг его татуировка с символом банды начинает светиться, и вода во всем районе исчезает, оставляя Блейна на дне. А Фарма в изумлении смотрит, как вокруг плавают рыбы. Эллен в замешательстве встает и оглядывается. Фарма стоит, держа Блейна на руках, и выглядит как Моисей, остановивший воду. Он спасает их от опасности. Блейн плачет у него на руках от страха, а Эллен сидит в полном шоке. Фарма успокаивает Блейна и проверяет, не пострадала ли она, но с облегчением видит, что с ней все в порядке. Эллен же не может понять, что произошло, и спрашивает, что он сделал. Фарма честно признается, что понятия не имеет, как это произошло, и что это, возможно, была одна из его способностей, связанных с водой. Но Эллен отвечает, что такой магии не существует. Фарма в шоке от этого и замечает, что даже Лот, кажется, сейчас его боится,
но он просто рад, что смог спасти свою сестру от неминуемой смерти в этой жизни и крепко обнимает ее. Позже ночью он сидит на кровати и размышляет о том, что он просто убрал всю воду из окружающей среды, даже не подумав о том, что их тела тоже состоят из воды, и что небольшая ошибка могла стоить им жизни. Лот укладывает его спать и собирается выйти из комнаты, но Фарма останавливает ее и извиняется, говоря, что ей не нужно беспокоиться, потому что он больше не будет использовать эту магию. Лот кажется смущена, когда Фарма говорит, что знает, что она испугалась, когда он использовал эту магию, но она тут же отвечает, что не испугалась. Наоборот, она была в восторге от его магических способностей и была поражена его быстрым мышлением и принятыми решениями, которые спасли Бланду жизнь. Она плачет, потому что, когда бы тонула, она не могла пошевелиться и просто стояла, застыв от страха. Фарма говорит ей, что она правильно сделала, что не полезла в воду, потому что тоже не умеет плавать, и говорит, что она для него так же важна, как и его сестра. Лот не может сдержать радости и благодарит его от всего сердца, прежде чем пойти к себе в комнату на ночь. На следующее утро они открывают свою аптеку и видят толпу людей, собравшихся перед входом. Фарма в шоке от такого количества посетителей, ведь обычно у них бывает в 2 раза меньше клиентов. Он думает, что это возможно из-за того, что они закрывались на выходные, но Эллен утверждает, что это потому, что у Фарма отличные лекарства. Оглядевшись, Фарма замечает 2 мужчин в белых одеждах, которые смотрят на него так, будто он какой-то чертов развратник. Он подходит к ним и спрашивает, не нужна ли им помощь, но они не отвечают и сразу уходят. Позже в тот же день они садятся пить чай, и Фарма начинает рассказывать о парнях в белых одеждах, а Эллен утверждает, что даже она пыталась им помочь, но они смотрели только на Фарма. И Лот говорит, что она спрашивала, не может ли она им помочь, но они даже не ответили. Эллен говорит, что их одежда не похожа на одежду местных жителей, потому что она знает все гильдии в округе, что делает их появление еще более подозрительным. Лок немного пугается и спрашивает, не стоит ли им обратиться к стражникам, и Фарма соглашается. На следующее утро, когда стражники открывали двери аптеки, они увидели, что к ним подъезжает карета. Он пытается остановить лошадь, но она просто проносится через ворота, разрушая все на своем пути. После этого стражник приходит в особняк Фарма и рассказывает обо всем его отцу, который возмущен этим. Он спрашивает охранника, какого черта тот делает, но охранник просто извиняется, говоря, что даже не успел среагировать. Фармер понимает, что это действительно дерзкий поступок врага, а его отец заявляет, что сам накажет виновного. Советник спрашивает, зачем кому-то совершать такое, а отец отвечает, что враги хотят закрыть магазин фармера, потому что считают его чужаком, продающим взрывчатку по очень низким ценам. Он говорит охраннику, чтобы тот был начеку, потому что он ожидает новых проблем, а сам обещает написать королеве об этом инциденте. Фармер говорит отцу, что он тоже пойдет в аптеку, но отец останавливает его и спрашивает, есть ли у него какие-нибудь подозрения. Он знает, что это могли сделать как члены гильдии аптекарей, так и люди в белых плащах, но чтобы быть уверенным, говорит, что ему нужно время, чтобы собрать больше информации. Фармер бежит в аптеку и видит, что она полностью разрушена, а люди пытаются убрать обломки. Фармер спрашивает, что случилось, и один из его работников показывает, что магазин полностью уничтожен. Прежде чем Фармер успевает зайти внутрь, мужчина быстро использует магию очищения, чтобы убрать запах. Фармер осматривает магазин и видит, что аптечный отдел не пострадал, а значит, он может сделать еще лекарства, если захочет. А мужчина говорит, что Эллен и Лот забрали столько лекарств, сколько смогли в особняк, чтобы люди, которым они срочно нужны, могли их получить. Пока Фарма осматривает окрестности, он встречает Джина, старика, которому когда-то помог, и говорит ему, что он здесь, чтобы помочь. Все остальные местные жители, кажется, любят Фарму и говорят ему, как они за него переживают, но обещают помочь ему с магазином. Они начинают уборку, а Фарма с восхищением наблюдает за ними. Вдруг в магазин вбегает женщина и просит позвать врача. Фарма сразу же подходит к ней, и она начинает плакать, объясняя, что ее отец внезапно упал на землю из-за жары и не может встать. Он сразу же садится на лошадь вместе с девушкой и едет за ней, пока она объясняет, где находится ее больной отец. Он продолжает ехать, размышляя о возможных причинах болезни ее отца и беспокоясь о том, достаточно ли у него лекарств. Девушка говорит ему, чтобы он проехал мимо холма. Это вызывает у него подозрение, потому что он не понимает, почему ее отец оказался в таком отдаленном месте. Они едут по лугу, но когда он оборачивается, чтобы задать ей вопрос, она исчезает, а вместо нее его окружают люди в белых капюшонах на лошадях. Один из них направляет на него палочку и спрашивает, правда ли, что он удалил часть океана возле пляжа. Фарма в шоке, а мужчина говорит, что он следователь из королевства и требует ответа. Внезапно он вспоминает, как Эллен рассказывала ему о храме, священной организации этого мира. По ее словам, храм обладает огромной властью, так как именно они определяют статус знати, оценивая их магическую силу. Она говорит ему, что храм почти так же могуществен, как сама королева,
и в их глазах герцоги и другие дворяне ничего не значат. Затем она рассказывает о следователях храма, которые, как известно, безжалостны, когда находят еретика или того, кто не верит в их дело. Они известны тем, что стирают таких людей с лица земли, используя свои необыкновенные магические способности. Он возвращается в реальность, где лидер группы представляется как Сал и прямо спрашивает его, почему у него нет тени. Сал называет его глупым, потому что он вышел на улицу средь бела дня, когда его тень не видна. Он называет Фарма человеком, а не злым духом без тени. Фарма кричит, что он не злой дух или призрак, но один из мужчин перебивает его и спрашивает, кто он такой. Фарма честно отвечает, что, насколько ему известно, он человек, но Саул не в настроении слушать и говорит, что им не нужны оправдания. Сал приказывает ему поднять руки и отойти на 10 шагов, и чтобы не усугублять ситуацию, Фарма подчиняется и отступает. Затем Сал использует свою магию, чтобы заключить Фарма в магический купол. К их удивлению, купол полностью разрушается, что пугает их, и они начинают бегать вокруг него, а один из них использует магию пламени, чтобы атаковать Фарма. Он тут же создает вокруг себя огненный щит, а затем просто высасывает кислород из воздуха, чтобы потушить пламя. Следователи считают, что Фарма владеет магией огня, поэтому другой парень использует магию льда. Но Фарма тут же создает еще один щит, который уничтожает и магию льда, что просто поражает их. Ведь они никогда не видели, чтобы кто-то с несколькими атрибутами мог использовать магию без волшебной палочки. Следователи в шоке, и Сэл говорит им, что не нужно пытаться взять его живым, а просто убить. Это пугает Фарму, и мужчины одновременно атакуют его магией земли, воды, ветра и огня. Все атаки объединяются и поражают Фарму, а следователи ждут, пока уляжется пыль, чтобы увидеть, как он оказывается в ледяной клетке. Фарма решает, что этого недостаточно, и вынужден использовать свою атакующую магию. Он создает мощную вспышку, которая сбивает Сэла с ног, и пока его друзья пытаются помочь ему подняться. Они замечают, что Фарма идет к ним, левитируя айсберг, который потопил Титаник. Он говорит им, что может легко избавиться от них одним ударом, но он родился в этом мире, чтобы лечить людей, а не причинять им вред. Его светящееся тело шокирует Соло, который наконец замечает татуировку банды на его руках и говорит своим друзьям, что он ошибся, и этот парень не человек, а сам бог медицины. Это шокирует Фарма, который пытается объяснить им, что ничего подобного нет, но они все опускают головы. А Саул заявляет, что он получил наказание за то, что поднял палочку на самого бога, и Фарма замечает, что когда Саул упал, он сломал ногу и она кровоточит. Саул начинает разыгрывать драму и говорит всем, что скоро умрет от этой раны, и просит Фарма прощения, а потом достает маленький кинжал из-за пояса и приставляет его к горлу. К счастью, Фарма успевает остановить нож, прежде чем он вонзится в горло, и использует свою магию, чтобы убрать его. Стайл выглядит растерянным, а Фарма говорит ему, что он не хочет, чтобы кто-то умирал, и что он хочет только спокойно работать в своей аптеке. Он отходит и с помощью своего видения осматривает открытый перелом и ногу Стила и пытается понять, как остановить кровотечение. Он думает об ампутации, но видит, что нога светится, а значит, он умрет от ампутации. Он понимает, что ему придется сделать операцию, чтобы спасти свою жизнь. Но проблема в том, что они так далеко от города, что ему может быть уже поздно. Он знает, что он аптекарь, который не делает операций, но если Стил не получит немедленную медицинскую помощь, он не выживет. Он тут же поворачивается и использует свою магию земли, чтобы создать магический стол, а потом говорит своим друзьям, чтобы они положили на него Стила и велит им вызвать карету. Стил в шоке, потому что он готов лечить его, но Фарма говорит ему, чтобы он не беспокоился об этом. К тому времени, как Ева придет, он поместит Соло в палатку и, наконец, войдет туда сам, объяснив Солу, что ему нужно будет дать антибиотики, чтобы снять боль. А потом он обработает рану, прежде чем вырезать поврежденные ткани и наложит швы. Он надевает хирургический костюм, берет шприц и вводит Солу анестезию. Затем он прикладывает к спине Соло лед и спрашивает, чувствует ли он что-нибудь. Сол отвечает, что ничего не чувствует, и Фарма облегченно вздыхает. Он берет скальпель и приступает к работе. Через несколько часов он выходит из палатки, где друзья Соло с нетерпением ждут новостей. Фарма сообщает им, что операция прошла успешно и их командир будет жить. Все они в восторге, не веря своим ушам, ведь Фарма не только не наказал их, но и помог. Фарма велит им расслабиться и приказывает держать случившееся в секрете, потому что не хочет, чтобы о его способностях узнали все. Несколько месяцев спустя Сол сам приходит в аптеку Фармы, что шокирует Эллен и Лота, ведь он главный епископ и следователь храма,
но он говорит им, что обязан ему жизнью, и дарит им коробку конфет. Он снова благодарит Фарма, говоря, что может ходить только благодаря ему и всегда будет ему предан. Он утверждает, что полностью удалил файлы о подозрительном мальчике, у которого нет тени, так что ему не стоит беспокоиться о дальнейших проблемах в этом направлении. Фармер благодарит его за помощь и выглядывает в окно, чтобы посмотреть на свой фонарик, который он принес с кучей подарков. Фармер считает, что это слишком. Сэл просит фармера поговорить наедине и показывает ему коробку, в которой лежит волшебная палочка, которая по легенде принадлежала богу медицины. Она хранилась в сокровищнице храма вместе со статуей бога, но Сэл решил, что палочка должна быть у своего законного владельца, поэтому принес ее сюда. Он утверждает, что эта палочка может использовать все свои свойства, а также быть готовой к бою, диагностике и исцелению. Фармер в шоке, а Эллен пускает слюни при виде такой большой и толстой палочки, которая может ее удовлетворить. Фармер, кажется, сомневается, что может взять в руки национальное достояние, потому что боится, что оно сломается или его украдут. Сэл говорит ему просто взять палочку, и когда он это делает, она начинает ярко светиться, и Сэл и Эллен утверждают, что палочка признала фармера своим законным владельцем. Эллен пускает слюни изо всех отверстий на своем теле и спрашивает, может ли она тоже подержать его большую толстую палочку, и фармер соглашается. Но палочка просто выскальзывает у нее из рук и падает на пол. Они поворачиваются к Сэлу, который утверждает, что эта палочка принадлежит Богу, поэтому ни один человек не может ее взять или использовать, кроме ее законного владельца. Фармер снова берет ее и пытается сесть на нее, как велел Персел, и, к его удивлению, она начинает парить вместе с ним в воздухе. Наконец, Сэл уходит со своими людьми и говорит Формату, что храм больше не будет доставлять ему проблем, но советует быть осторожным, потому что в прошлый раз храм не напал на его аптеку с помощью той самой повозки, а значит, кто-то еще охотится за ним. Фарма честно отвечает, что понятия не имеет, кто это может быть, но хотел бы поскорее это выяснить. Перед тем, как уйти, Сэл дарит ему последний подарок, похожий на медальон, и говорит, что это поможет подавить его божественную силу. Фарма, к своему удивлению, видит на полу свою тень и очень радуется, потому что наконец чувствует себя обычным человеком. Позже в тот же день он проводит время со своей сестрой и Лотом и идет с ними на рынок за фруктами, но похоже, он устал после такой напряженной работы, потому что количество клиентов резко возросло и ему нужны новые сотрудники. Он думает о людях, которым может доверять, и замечает молодую женщину, которая пытается найти в аптеке нужное лекарство, но его там нет. Владелец аптеки говорит женщине, что хотя лекарства, которые продает фарма, эффективны, гильдия их не одобряет, а значит, обычные аптеки не имеют права их продавать. Позже вечером фарма возвращается в аптеку и рассказывает Эллен о своих планах создать новую гильдию. Она проверяет, соответствуют ли они требованиям, и говорит, что они могут законно основать гильдию, если захотят. И она верит, что как только гильдия будет готова, новые магазины обязательно присоединятся к ней, чтобы заработать на новых лекарствах, что значительно снизит их нагрузку. Было быстро решено, что гильдия будет создана, и Фарма предложил Седрику подготовить документы. На следующее утро по пути в аптеку он встретил оборванного мужчину, который нес на спине свою дочь и стучался в двери местного врача. Фарма сказал ему, что доктор уехал из города на несколько дней, но если он хочет, Фарма может осмотреть его дочь. Мужчина с подозрением посмотрел на Фарму, заметил на его воротнике значок королевского фармацевта и попытался вежливо сказать, что у него нет денег. Но Фарма сказал, что беспокоиться ни о чем, он все уладит, прежде чем отправить Лотти. Он велел мужчине следовать за ним, и они прошли через главные ворота в его аптеку, которая была полностью заполнена людьми. Они вошли в чистую комнату, Фарма велел мужчине положить дочь на носилки, а сам надел маску и дал одну мужчине, который, казалось, не знал, как ее использовать. Фарма заверил его, что это безопасно, и маска нужна, чтобы остановить распространение инфекции. И мужчина понял, что они пришли через задние ворота, чтобы болезнь его сестры не распространилась. Фарма сел за стол и начал расспрашивать о девочке, и мужчина сказал, что ее зовут Мари, ей 7 лет. Затем Фарма спросил, когда она заболела, и мужчина ответил, что она последний раз ела днем и с тех пор нездорова. Фарма говорит ему, что девочка, похоже, обезвожена и сейчас находится в полубессознательном состоянии, а значит, у нее высокая температура. Затем он спрашивает мужчину, знает ли тот вес Мари, но тот не знает, поэтому Фарма просит его встать на весы, держа Мари на руках. Он записывает вес, пока мужчина растерянно смотрит на него, а потом Фарма говорит, что теперь он взвесит его отдельно, чтобы узнать вес Мари, и сможет назначить правильную дозировку. Затем Фарма осматривает ее тело и рот, а потом использует свой особый магический глаз, чтобы проверить, нет ли проблем, и мужчина сразу спрашивает, не божественное ли это искусство. На что Фарма отвечает, что это оно и есть. После осмотра он поворачивается к отцу и сообщает, что у Мари сильная простуда, что шокирует мужчину, ведь он ожидал чего-то более серьезного. Он спрашивает, уверен ли Фарма, что это не одержимость духами, но Фарма качает головой.
Мужчина говорит, что не знает такой простуды, которая вызывает такую высокую температуру и даже судороги, но фарма отвечает, что это особая форма простуды, называемая гриппом. Мужчина ничего об этом не знает, но фарма говорит, что это происходит из-за вируса и успокаивает его, что все будет хорошо. Он достает мешочек и говорит мужчине, чтобы тот давал дочери порошок 2 раза в день. Мужчина испуганно спрашивает, что это за порошок, и фарма отвечает. Затем он говорит горилле, что научит ее нюхать порошок, и рассказывает отцу, что лихорадка вызвана тем, что лейкоциты в организме Мари борются с вирусом. И это хорошо, потому что вирус погибает при высокой температуре. Затем он кладет Мари на кровать, говорит отцу, что волноваться не стоит, потому что она скоро поправится, и уходит, пообещав зайти позже. Позже той же ночью фарма отпускает девушку, потому что она уже достаточно окрепла, чтобы вернуться домой, и дает отцу лекарство. А потом говорит, что хотя магазин закрыт, он может обратиться к охранникам и рассказать о своей проблеме. Мужчина удивляется и спрашивает, не хочет ли фарма осмотреть Мари ночью, если что-то случится, и фарма отвечает, что он готов, потому что так он сможет помочь большему количеству людей. Затем мужчина переходит к главному и спрашивает, сколько он должен фарма, и обещает, что хотя у него сейчас нет столько денег, он будет платить постепенно, даже с процентами. Фарма говорит, что ему не нужно беспокоиться, потому что плата равна стоимости куска хлеба, и это шокирует мужчину. Но фарма утверждает, что так бедные люди не будут бояться приводить своих детей на осмотр даже при незначительных проблемах. Оказывается, мужчину зовут Пьер, и он сам фармацевт, но у него не было нужного лекарства или знаний, чтобы вылечить болезнь, о которой он ничего не знал. Он садится и пытается узнать как можно больше, пока его жена говорит ему, что он уже помог достаточному количеству людей, и ему не стоит беспокоиться. Мужчина поворачивается к ней со слезами на глазах и говорит, что если бы она или их дочь заболели, он бы не смог их спасти. Потому что у него нет таких глубоких знаний, как у фармацевтов, и более того, у него нет магии. Его жена говорит ему, чтобы он никому не рассказывал о лечении их дочери, потому что его могут выгнать из медицинской гильдии, а его магазин закроют. Но Пьер говорит, что он сделает выбор, который считает необходимым. На следующий день Пьера и всех остальных членов гильдии вызывают на собрание, где глава гильдии Толстяк говорит о том, какие убытки они несут из-за аптеки в параллельном мире. И утверждает, что его жена купила у них какую-то косметику, не зная об этом, поэтому он разбил все флаконы вдребезги. Остальные тоже жалуются на то, что у них упали продажи. Когда наконец подходит очередь Пьера, он встает и честно говорит всем, что они никогда не смогут конкурировать с фармацевтом, потому что у него больше знаний, и он заботится о каждом человеке, независимо от его социального статуса. Он рассказывает им о своей дочери и ее лечении, что шокирует всех, и они начинают называть его предателем. Толстяк говорит ему, что если они не найдут способ уничтожить репутацию фармацевтов, то им придется закрыть магазины, а он этого не допустит. Пьер возражает, говоря, что им нужно учиться у него, а потом использовать те же методы и лекарства в своей практике. Потому что они просто используют травы, о которых даже не знают, работают они или нет, а другие мужчины утверждают, что их предки тоже использовали эти травы. Так что они должны работать. Мужчины возмущены и выгоняют его из гильдии, а к тому времени, как наступает вечер, его лавка уже разгромлена, а лицензия отобрана. Он сидит на ступеньках и плачет, когда фарма случайно его замечает и понимает, что Пьер тоже аптекарь. Пьер рассказывает ему, что произошло, и говорит, что теперь он полностью разорен. Ему придется переехать в другую страну и начинать все с нуля в новой гильдии. Фарма смотрит на него с сочувствием и предлагает свою помощь, говоря, что он открывает свою собственную гильдию и только что получил разрешение от его величества. И просит Пьера стать его первым членом гильдии. Пьер не может сдержать слез и пожимает ему руку, навсегда оставаясь в долгу перед Фарма за спасение своей жизни. Проходит время, и Пьер полностью восстанавливает свою лавку и готовится к открытию. Он, кажется, нервничает, но дочь придает ему сил, и он открывает дверь и видит, что его уже ждут сотни покупателей. Проходит несколько месяцев, и однажды за завтраком его отец получает письмо от своего старшего брата Пола, который должен был приехать домой на каникулы. Отец сообщает всем, что Пол пока не приедет из-за каких-то проблем, и зовет Фарма в свой кабинет. Закрыв дверь, он рассказывает Фарма о том, что в его колледже произошло нечто ужасное. Он объясняет, что там вспыхнула новая болезнь, которая уже стала эпидемией, так как она унесла жизни многих людей. Фарма в шоке от того, что уже столько людей погибло, а его отец говорит, что исследователи из колледжа Пауэлла пытались изолировать образцы и провести исследования. Но двое из них умерли в течение недели от некроза, что означает, что болезнь очень заразна. Фарма спрашивает, можно ли получить образец, чтобы он тоже мог его изучить, но его отец говорит, что все останки и тела умерших сожжены священным пламенем. Более того, остров, где вспыхнула болезнь, был закрыт на карантин, а лаборатория полностью закрыта и опечатана.
Фарма в шоке от того, что услышала о некрозе, и спрашивает, есть ли еще какая-нибудь информация, и его отец рассказывает, что перед тем, как все сжечь, студенты использовали микроскоп, который сделал Фарма, и сделали несколько набросков возбудителя болезни. Фарма просит отца попросить у Паля эти наброски, и на следующий день он спускается в магазин очень взволнованный. Эллен замечает это и спрашивает, что случилось, но он отвечает, что есть большая проблема. Он рассказывает ей о распространяющейся болезни и говорит, что через 2 недели в столице будет большой праздник, и груз прибудет из уже зараженной местности. Прежде чем они успевают что-то обсудить, приходит Лот с небольшим свитком, утверждая, что это от Поля, и Фарма сразу же открывает его и понимает, что это чума. Одно из самых трудноизлечимых заболеваний, когда-либо существовавших на Земле. Позже в тот же день он встречается со своим отцом и рассказывает ему, что болезнь, с которой они борются, называется черной смертью или бубонной чумой. Его отец говорит ему, что последнее подобное заболевание произошло в этом мире 210 лет назад и привело к резкому сокращению населения. А Фарма вспоминает, что чума была на Земле и в 1500-х годах, и тогда она унесла жизни почти половины населения Земли. Потому что она очень заразна, так как передается через блох живущих на крысах, и при этом уровень смертности очень высок. Его отец утверждает, что им нужно перехватить груз, и Фарма говорит, что уже отправил инструкции по подготовке карантинных зон. Фарма говорит, что он уже придумал способ создать лекарство, но только он может его приготовить, потому что для этого нужны божественные искусства. Его отец говорит, что единственное, что они сейчас могут сделать, это привлечь королеву для получения дополнительной помощи, поэтому они отправляются во дворец. После встречи и объяснения всего королеве, она быстро понимает ситуацию и заявляет, что закроет городские ворота и сведет к минимуму торговлю, а также разрешает ему создать пункты досмотра грузов. Несколько дней спустя пункты досмотра были созданы, и Фарма встречается с Пьером и дарит ему недавно разработанный составной микроскоп, который превосходит предыдущий простой, который он создал. Он предупреждает его о болезни и дает ему запас лекарств, прежде чем покинуть палатку. На следующее утро Фарма и Эллен отправляются из города, чтобы оценить масштаб проблемы. Фарма боится столкнуться с одной из самых страшных болезней, а Эллен уверяет его, что все будет хорошо. Они возвращаются в город Адама, расположенный недалеко от пляжа, где он уничтожил океан, и встречаются с двумя подчиненными, которых они отправили туда ранее. Подчиненные говорят ему, что в городе пока все в порядке, и повсюду расставлены санитарные посты, чтобы ни один зараженный не остался незамеченным. Фарма благодарит их за сотрудничество и садится в небольшую лодку, чтобы добраться до флота кораблей, перевозящих груз с зараженного острова. Корабли не могут пришвартоваться уже несколько дней, и капитаны и члены экипажа, похоже, очень недовольны этим. Фарма заходит на первый корабль, где капитан спрашивает, сколько времени им понадобится, чтобы наконец пришвартоваться, но Фарма просит его сотрудничать, пока он ищет врача на корабле, и просит у него необходимые документы и справки о состоянии здоровья. Убедившись, что документы в порядке, он наконец спускается под палубу и начинает осматривать каждого члена экипажа на предмет признаков чумы, а затем проверяет груз на борту. Наконец он приходит к выводу, что корабль не заражен, и дает разрешение на швартовку. Затем он снова садится в лодку, чтобы отправиться к следующему кораблю, когда капитан другого корабля начинает кидать в них помидоры. Кажется, он злится, что ему приходится ждать на корабле уже несколько дней, пока другой капитан спорит с ним о том, что его нужно осмотреть первым, потому что у него скоропортящийся груз. Они оба ругаются, а Фарма не знает, что делать, когда вдруг раздается пушечный выстрел, который пугает всех. Но когда Фарма оборачивается, он видит королевский корабль из столицы, которым управляет старик Джин, который непонятно зачем пришел к нему в магазин. Он кричит другим кораблям, чтобы они соблюдали приличия, если не хотят стать Титаником, и все пугаются и слушаются его приказов. Фарма поднимается на корабль Жана и благодарит его за помощь, а потом просит остаться здесь и следить за кораблем, чтобы никто не попытался незаконно пришвартоваться. После этого он возвращается в палатки для осмотра и разговаривает с другими добровольцами, и все они утверждают, что до сих пор здесь не было ни одного случая заражения, что вселяет в них некоторую уверенность, но она быстро проходит, когда в лагерь входит Адам, исполняющий обязанности мэра региона, в капюшоне, и заявляет, что в деревне на окраине его региона недавно были смертельные случаи, которые, похоже, были вызваны тем, что вчера несколько моряков незаконно пришвартовались и пытались перевезти свои товары. Фарма бледнеет от страха, понимая, что это должно быть чума, и если ее не остановить, она может стать очень большой проблемой. По словам Адама, все началось с лихорадки, но потом умер первый человек, и болезнь начала распространяться, унося жизни многих людей. Фармацевт сразу же собрался уходить, а Эллен посоветовала ему не ходить одному. Она сказала, что он должен проверить другие корабли, но Фарма ответил, что Эллен тоже может проверить корабли, а ему нужно решить проблему в деревне, пока не случилось что-то плохое. Он сел на свою волшебную палочку, Гарри Поттер унес его в небо,
но там он потерял равновесие и чуть не врезался в дерево. Но, к его удивлению, палочка просто прошла сквозь него, не причинив никакого вреда. Наконец он приземлился возле деревни, но увидел, что там царит хаос, потому что все собирались уезжать, считая, что в их деревне поселились духи. Он сказал им немедленно вернуться и не покидать деревню, но жители ему не поверили и схватились за оружие, вынудив его показать свою магию, и он превратил всю деревню в иглу. Он показал жителям свой значок и сказал, что может вылечить болезнь, но для этого им нужно вернуться в деревню. Увидев, что их королевский фармацевт здесь, они, кажется, воспряли духом и послушались его. Он устроил свой временный штаб в старом доме и собрал деревенских старейшин, чтобы показать им план. Он хотел разделить деревню на 3 зоны: для людей с тяжелой формой инфекции, для людей с легкой формой инфекции и для здоровых. Он заверил их, что люди с тяжелой формой инфекции будут лечиться в первую очередь, и это поможет предотвратить распространение болезни. Они все соглашаются сотрудничать с ним, и операция начинается. На следующий день Фарма приступает к работе и посещает одну из временных больниц, где находится множество пациентов. Он быстро осматривает их на наличие признаков болезни и выясняет, что некоторые из них заражены, некоторые мертвы, а у некоторых только проявляются первые симптомы. Он быстро приказывает остальным добровольцам начать раздавать принесенные им лекарства, а сам идет к самым зараженным пациентам и с помощью своей божественной магии усиливает действие лекарства, благодаря чему пациенты быстро выздоравливают. Тем временем в королевской столице его отец получает письмо, в котором Фарма описывает способ создания вакцины от этой болезни. И он вызывает одного из старейших профессоров по имени Каспер, которая специализируется на вакцинах, но у которой никогда не было возможности проявить себя. На этот раз отец показывает ей письмо, которое прислал Фарма, и просит ее найти способ создать такую вакцину. К его огромному удивлению, пожилая женщина бросает взгляд на письмо и заявляет, что она уже успешно создала нечто подобное 3 года назад. Отец немедленно следует за ней в лабораторию и потрясен до глубины души, увидев вакцину, уже готовую в нескольких флаконах. Он немедленно звонит всем и приказывает максимально увеличить производство этой вакцины и прекратить любые другие исследования, которые ведутся. К тому времени, как они упали, Фарма вышел из деревни, чтобы встретиться с деревенскими старейшинами, и сообщил, что постарался вылечить как можно больше зараженных. И большинство из них уже идут на поправку, но были и те, кого он не смог спасти. Он сказал, что они избежали самого худшего сценария, но пока не могут расслабиться. Он велел старейшинам следить, чтобы никто не покидал деревню в течение 2 недель. И если они увидят грызуна или блоху, то должны немедленно их убить, чтобы не говорили активисты. Он тут же улетел на своей волшебной палочке и обессиленный приземлился на краю леса, заметив поднимающийся оттуда дым. Он быстро спустился вниз и увидел, что его добровольцы окружили группу связанных моряков и сжигают весь груз. Моряки сказали, что это они незаконно высадились на берег, и из-за болезни их капитан оставил их здесь. Моряки, похоже, боялись за свою жизнь, но Фарма пообещал, что если они расскажут ему что-нибудь, то он их вылечит. Моряки тут же сказали, что они везли груз, но в одном из ящиков были белые белки-летяги с острова, которых перевозили сами святые рыцари. Фарма сразу понял, что это был план по убийству королевы. Он понял, что даже болезнь, которую она подхватила раньше, была подстроена, чтобы убить ее. Но когда Фарма ее вылечил, кто-то разозлился и решил использовать самую смертоносную болезнь на планете, чтобы убить всех, включая королеву. На следующий день в столице королевства группа рыцарей в доспехах врывается в ворота и начинает шуметь. Один из рыцарей выпускает в город стаю белок. Новость быстро доходит до королевы, и она в замешательстве, думая, что на них напало вражеское королевство, но разведчик отвечает, что это всего лишь 5 ночей. Внезапно отец фермера понимает, в чем дело, и рассказывает королеве о своих подозрениях насчет болезни, которую, как он знает, создал один человек. По его словам, у него был одноклассник по имени Кэл, который был таким же умным, как и он. Но в принципе у них было много различий. Однажды ночью он бродил по подземелью и увидел, как его одноклассник проводит эксперименты над людьми. Он понял, что у Кэла нет ни капли человечности. Он сразу же рассказал об этом начальству, и следователи из храма исключили Кэла из медицинского сообщества. Это говорит о том, что перед тем, как его исключили, он изучал особый вид яда, который может передаваться от одного человека к другому. Другими словами, он пытался создать вирус-эпидемию, который может уносить жизни людей даже без физического контакта. В городе продолжается драка, рыцари разбрасывают повсюду белок и сражаются с королевскими войсками. Королевские войска не могут противостоять святым рыцарям и терпят поражение, но внезапно появляется Сол со своей бандой и сразу же останавливает рыцарей. Тем временем Фарма наконец возвращается в город и поднимается на колокольню, но обнаруживает, что инфекция уже распространилась. Он замечает несколько маленьких точек и понимает, что белка-летяга все еще не двигается и разносит заразу повсюду. Он видит своего отца и спускается к нему,
после чего они вместе идут к главным воротам, где Сел задержал раненых и больных рыцарей. Он спрашивает их о намерениях, и рыцари отвечают, что их заставили это сделать, потому что сумасшедший захватил их остров и угрожал убить все население, если они не будут выполнять его приказы. Отец фермера спрашивает, зовут ли этого человека Кэл, и они сразу соглашаются, но не успевают ничего рассказать, потому что умирают от болезни прямо на месте. Отец фермера приказывает сжечь их, и пока этим занимаются, Фарма чувствует что-то неладное и оборачивается, чтобы увидеть парня на крыше здания, который выглядит очень мрачно и зловеще. Фарма сразу же говорит отцу, что возвращается в аптеку, потому что у него плохое предчувствие, а Лот тем временем заходит в аптеку вместе с Седриком, чтобы взять лекарство. Они поднимаются на второй этаж, и тут Лот оборачивается и видит, что парень в капюшоне ударил Седрика ножом в спину. С другой стороны, Фарма и его отец добираются до аптеки, и он замечает, что темная фигура находится внутри здания. Они сразу же врываются внутрь и видят, что Лот и Седрик лежат в углу, истекая кровью, а рядом с ними стоит темная фигура. Отец Фармы тут же нападает на Кэла, который блокирует удары, а затем поворачивается, чтобы показать свое жуткое лицо. Фарма бросается к своим друзьям и понимает, что это не просто обычная рана от ножа, потому что кровь отравлена. Пока его отец сражается с Коу, Фарма пытается выяснить, что это за яд, и пытается его удалить, но понимает, что в их телах несколько видов яда, и начинает лечить их по очереди. В это время его отца побеждает бывший друг, который отбрасывает его в сторону и направляется к Фарме и его друзьям. Он пытается создать еще один смертельный яд, но Фарма удаляет его, прежде чем ударить его по лицу усиленным заклинанием. Они падают с крыши, и Фарма ударяет Кэла своей волшебной палочкой, отчего тот замирает, а затем вонзает ее ему в грудь, отчего тот мгновенно умирает. Все радуются, и через некоторое время им удается остановить распространение черной смерти, и постепенно жизнь возвращается в нормальное русло.